Первый признак разбитых подшипников – это глухой металлический звук при вращении барабана. Затем появляется все более заметный люфт барабана. И в самых запущенных случаях ржавые потеки под стиральной машиной и, конечно же, на самом баке. Проект Ямастер исправит это. Для начала извлечем бак из стиральной машины и переместимся вместе с ним в мастерскую. Здесь мы проделаем много грязной и шумной работы с использованием высокотехнологичного инструмента. Из-за того, что стиральную машину долго использовали с разбитыми подшипниками, на вале барабана появилась выработка. Здесь вы видите, что на посадочном месте подшипника диаметр вала меньше, а значит, даже с новыми подшипниками у барабана будет люфт. В таких случаях необходима замена крестовины с валом, либо барабана целиком, что мы успешно и сделали. После сборки стиральная машина заработала штатно без посторонних звуков. С вами был проект Ямастер.